Привет! И сегодня мы снимаем ролик «Охотимся». Вторая часть «Охотимся за Селеноголовым». Ну, и у нас будет сегодня новый человек. Выходите. И всем привет! Я новый Сережка! Ну, как меня можно назвать? Сигаретка! Короче, уже что-то снимаю. Уже скоро ночь. Видите, что мы нашли? Вон калькулятор. Короче, Батарейки. И у нас есть вышка. Смотрите. Скоро ночь, давайте уже спать. Я буду на вышке. Давайте спать. Степа, иди спать. Иди спать, Степа. Пацаны, я буду на Степа, вышке. иди спать. Вы меня не утирайте. Так. Сейчас я тебя там на фонарь на вышке поставишь фонарь. Или у себя его там на земле. Степ, давай уже спать. Давайте сюда. Да. Мы решили играть по жестким условиям. И знаете, где мы будем? Мы будем просто Мы будем на матрасе спать. Ладно, возьми его себе. Давай спать, все. Ложись и будем спать. Я вас разбужу, если будет кто-то сюда заходить. Я просто скажу вам, значит, это было не заходить. Кстати, я воды попить. Тихо, тихо. Тимур! А? Я не знаю, что это было. У тебя, походу, страшный сон был. Тимур, с тобой все хорошо? Нормально. У тебя какие-то глаза красные. Кто не хочет? Нет. По большому. Нет. Что там делаете? Маски. Маски. Кирилл, слушай. Тут, а там висят чистые рубашки. Или сиди аккуратно, не задевай вещи. Я их не задеваю. Кирилл, сделай антидот, чтобы мы вылетели. Сейчас тебе нужен тебе нужен Натя, нужен зуб и слеза дракона. Все, ложи. Это же только что было. Я не знаю, вы превратились. На меня зомби напал.